Я просто сказала, да. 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 я попова Світлана Степановна, жительниця села Бритовка, живу по вулиці Шевченко, 45. Я прошу українську я розумію, вмію розмовляти, але для зручності. я хочу к вам обратиться в российскую мову. Спасибо, а, спасибо. В общем, смотрите, когда я была... Маленькая предыстория, буквально две минуты. Когда я была молодой девочкой, 20 с лишним лет назад, да, мне надоело носить воду ведрами из колодца, заказывать трактора. Я обратилась к пану Мирешко с просьбой, чтобы он нам провел водопостачание. Пан Мирешко сказал, что на жаль, грошей нет, мы ничем вам не можем помочь. И я сказала, что я организую за собственные кошты, мы сделаем все, мы проведем эту воду, разрешите, дайте нам, пожалуйста, это разрешение. Павел решка согласился, мы сделали все, но особливо значит, нам, чтобы мы соблюли всю техническую документацию, все как положено, все как по закону. Мы сделали, мы люди услышали его, сделали все как положено. Значит, пан Мережко, когда мы уже все провели, и было собрание, 21 год в этом участвовал, было собрание, пан Мережко заявил нам, что мы должны сдать ему это все на баланс. Когда люди возмущались, Пану Решка объяснил, ну как это, ну это же незаконно, что вы вот при моей влаге сами что-то проводите. Мы глупые молодые, да, я это подтверждаю. Глупые молодые, дали ему техническую документацию, Пану Мерешка на баланс. Значит, студентов, он взял эти все башни под свое керуинство. Я хочу, он живой, живет в турлаках. Я хочу ему выслать большое спасибо человеческое, что да, когда был студентом, у нас было все замечательно. И качество воды, и напор, и все. 10 лет с лишним он был. Потом он сложил свои повналажения и почему-то пан Мерешко передал своим кумовьям там, село Адамовка, они взяли все эти на эксплуатацию, эти башни Значит, перезаключали договора. И тут вдруг я начинаю замечать, что все наши договоренности почему-то исчезают. Люди потихоньку, те, которые отказывались платить деньги, которым предлагалось неоднократно подключиться вместе, по-честному, вместе со всеми. Они говорили, что не надо вода, что они будут носить ведрами, они будут привозить тракторами, они вообще не пользуются водой. Тут вдруг эти люди начинают копать Через дорогу, рыть эту дорогу. Я, естественно, бегу к кому? К пану да? Пан Морешко говорит, сейчас я складываю все свои полноважения, отдаю все, с законом о децентрализации мы передаем вам. А, идем все в шаба, все вопросы в шаба, все документы в шаба. Я начинаю спрашивать, а где же наша техническая документация? Он говорит, все в шаба, все в шаба. Ну, еще какое-то время проходит, я приезжаю к вам сюда, в Шаба. С вами я еще не встречаюсь. Захожу в этот кабинет ЖКХ. Как там Сучков, да? Есть такой, да? Он тоже говорит, конечно, это все незаконно. Они начинают куда-то звонить в Бритовку, искать какую-то документацию. В общем, документации нет. Значит, я когда это все увидела, я решила опять обойти все, собрали мы на улице, собрали все, жители подписали, все недовольны, но так как у нас люди инертные, да, инертные просто, ленивые, и я раньше была ленивая, сейчас нет, сейчас я считаю, что я людина и я имею право. Так вот, значит, я пишу два заявления, одно на вас, Павло Павленко, а второе на нашего депутата Бритовского, пана Грамматика. Скажите, вы зарегистрировали наше заявление? Потому что до сих нет вашей исповеди. Ответьте, пожалуйста, на вопрос. Вот он. Вам Я его. Когда вот, вот вам его перед. Я по телефону с вами разговаривал. Вы со мной здесь... по телефону не разговаривали. Вы разговаривали по телефону, может быть, с моим мужем, который уже 6 лет не проживает на территории Украины. Я вам на, на Сейчас вот я не буду устраивать с вами диалог. Я разговаривал с вами по телефону. Вы были удовлетворены Че? разговором с вами, с вами. Вы можете хочу утверждать жить? свою Давай. версию. Нет, давайте мы ну, по бумагам. Вы скажите, когда вы зарегистрировали мое звернение и каким он было входящим? Вы мне лично его давали? Ну, вот, пожалуйста, я его через это пожалуйста. Когда? На я і написав, отримав для передачі депутату громадику Василій Степанович. Тому що Василь Степанович я ніяк не 6, -го 6 -го вересня 22 року на чергу одній з чергових сесій я інформацію таку передав. Наскільки я розумію, ви стелефонувалися. ким я стелефонувалася цього ну, товариша? Товарищ, наш ну, извините, для это меня депутат, товарищ, потому что, да. ну хорошо, депутат, отлично, депутат. Можно по сути? Я бы хотел, вы А теперь смотрите, выезжает комиссия ваша, правильно? Выезжает комиссия ваша. Значит, ваша комиссия выехала, да, выехала. Пять мужиков, Карпов, сучков, куванов, Оденец і запша. Да, я там присутствовала. А я слушала, как Запша висловлювалася в мою адрес. Ну, какое-то це качество. Суть проблеми в ну, Суть проблеми в том, що по улиці стали люди врезаться просто за 288 гривень. На ну, нашу лінію. Да? стали врезаться через огороды люди по улице Леси-Украинки. И они стали первыми водопотребителями. То есть вот линия идет, мы вот где-то здесь, а они врезаются в начале. Да? Башня вот тут. Значит, если в башне вот так воды, у них всегда есть вода, нам, соответственно, чуть-чуть, чуть-чуть, а вообще и, не, и нет. То качество воды этой стало ужасающее. Я могу предоставить вам свои фото фильтров, когда через вот такая вот банка ржавчины наполняется буквально за два дня. Так вот выехала эта там комиссия да, что-то они там смотрели, решали, кричали в мою сторону, и тут вдруг ничего не нашли, ничего они не нашли, нету незаконных призов. Ну такое вид ни о чем. Значит, ну тут не за не за баром. ДТ меняет свои высоковольтные линии. Вы знаете, да? Он везде меняет высоковольт. Там был главный энергетик. Я подхожу к нему и говорю, что здесь незаконные врезки. Он мне говорит, а мы уже знаем. Я говорю, как? Он говорит, а вот так, у нас есть аппарат. Прежде чем рыть глубоко, мы это все проверяем. А он мне спрашивает, а скажите, где? Я говорю, вот, Вас Вот Анна, еще раз повторяю, дайте, пожалуйста, по сути, вопрос, что вы хотите решить? Можно я, я хочу решить, вопрос? вот когда вы мне отвечаете, что на вашу думку, нет, не на мою думку, там на самом деле есть незаконные врезки. Что вы хотите, чтобы мы ликвидировали врезки? Да, я хочу, чтобы вы ликвидировали врезки, которые с леси Украинки. Да? У них есть свое водопостачание, свое личное, которое Мерешко провел. У них есть своя дашня, у них есть свое водопостачание. Так вот, пусть они пользуются своей водой, они лезут в нашу трубу. Второе питание. Я хочу, чтобы вы предоставили всем жителям, кто участвовал, да, законность врезок по улице именно Шевченко. Кто им надавал этот дозвіл? Я вам все в обращении первому расписала. Прошу рассмотреть еще вопрос, этот вопрос. Еще раз, только как положено, как положено. То есть, не вы считаете, советы. то есть вы считаете, что водопровод это ваш частный водопровод? Я считаю, что в свое время нас Мерешку обманул, обокрал. Возможно, Возможно, да. Вы не от нас считаете, вы, пожалуйста, спросите от Мерешку, почему он так поступил. В очках он передавал. Я он... не буду спрашивать на что ничего, это уже история. Вы скажите, ваша проблема в чем? Вы хотите решить, вы хотите, чтобы мы решили незаконность врезок, чтобы мы их отрезали. Да. Да. То есть вы еще раз повторяю, вопрос. вы советы? считаете, что это ваш водопровод частный? Нет, я не считаю, что это... у нас его украли. Есть... А, еще одна проблема. Скажите. Вы не ответили да. на вопрос. Вы да, я вопрос, считаю, что отвечает. если у них по соседней улице есть свой водопровод, а мы, вот весь украины да. а здесь вот мы, да, они роют через два огорода, имеющий свой водопровод, роют через два огорода, и подсоединяются к нам, я считаю, что это да, незаконно. Вы считаете, что это ваш да, водопровод? Да, я считаю. Не только я, все Что это ваш водопровод? Я считаю, что у нас обокрал я не решко. Не надо. Оборот, я, я считаю, что у нас водопровод? это обокрал не Послушайте. Вы хотите, что чтобы мы пошли в суд? Водопровод доказывать через, через суд вам это, да? Мне не надо Нам кто-то вернул деньги. да? Вот если мирешка взял на баланс этот <свят> наш водопровод, да, мы его сделали за свои кошки, <свят> да, <свят> я подтверждаю это, это подтверждают а. все жители улицы. Все жители улицы. Если он взял на баланс и не вернул нам кошты, за потраченные на этот водопровод, значит, он нас обокрал. Это кража. Это кража, самая настоящая. А каким образом вы его передавали? Что передавали? А в общем собрании. Общее собрание. Все были. Вот, я вам могу продемонстрировать. Было общее собрание. Знаете, это такой год. Когда все молодые, глупые, дурные, верим всем на слова, верим, что мы строим какое-то правовое государство. Все расписываются, отдают свои деньги. Теперь Знаете, вот так. Что? так пусть Мережка ты нам деньги. Правильно? Подождите, подождите. Эти беззакония сейчас творятся вот сейчас здесь, в Шапа. Когда я обращаюсь к вам и говорю, что это незаконная врезка с улицы Леси Украинки, когда говорит это главный энергетик ДТК, а вы мне пишете а ответ... что он вы... ДТЭК закон... а вы для чего сейчас? А вы на стороне э, Вот вы задаете а мне пытание. Я хочу задать вопрос. А с чего вы взяли, что это незаконно? Можно просто задать вопрос? Вы... А скажите, пожалуйста, почему из улицы Леси Украинки, там, где они писали, что качество воды им не нравится, да, там много жителей, почему только э, со всей улицы три или четыре директор медучилища? начальник МЧС, там еще один товарищ, да? Все остальные пьют воду, а этим не нравится качество воды. И то есть вы хотите сказать, они а Я не хочу, воду. я задаю вопрос. Ну вот вы, я вам говорю, что я считаю, что это не Вся улица считает, что это не вопрос, я вам дам неотный ответ. Может, вплоть до того, что мы поменяем его за Да, Кирилл Ильич, надо собрать людей, что это? Ну, вы ничего не видите. абсолютно правильно вы Мы выясним этот вопрос, я выйду туда с... в... комиссионного... на место к комиссионного... вам, лично с вами там встретимся, и, и... Прошу. вы, мы Прошу. правильно подойдем к по вместе с вами решим, как это у Хорошо, спасибо вам большое за внимание. Будьте здоровы. Спасибо, спасибо.